Здравствуйте, дорогие зрители, меня зовут Мила. В этом видео я заканчиваю шить одеяло, которое начала шить неделю назад. Немножко напомню вам, на чем я остановилась в прошлом видео. Начала собирать блоки. Мне нужно собрать три основных средних полосы этого одеяла. Остальные недостающие полосы, ну как бы по размеру недостающие, буду делать из основной ткани, вот этого бирюзово-зеленого цвета. Опять хочу поблагодарить всех тех, кто поддержал этот проект и эту идею использовать рушники в одеяле. Очень многие девочки написали, что это оберег, и я даже Честно говоря, не думала с этой стороны про это одеяло. Но когда мне написали зрительницы, что это будет оберег, очень хороший для мужа, я посмотрела даже с другой стороны на это одеяло. Большое вам спасибо, что вы написали эти слова мне. С помощью полос шириной 4 см, которые выкраены по долевой, не по косой, я собираю основные блоки всего одеяла пришиваю их с лицевой стороны и с изнаночной. И тем самым шов получается внутри все срезы. Все закрыто и выглядит очень аккуратно. После того, как я все скалываю иголочками, аккуратно подвожу все это под машинку и прошиваю. Лапка машинки хорошо проходит по иглам, если они вколоты перпендикулярно шву. Иголочка перешагивает их и не ударяется об эти иголки. Но если вы не доверяете как бы, этому способу, лучше сметайте, либо перед тем, как прошивать на машинке, вынимайте иголочку. Работа по этому одеялу была разделена мною на три части, чтобы была возможность показать многие процессы очень подробно. Я раньше очень боялась начинать шить одеяло. Я даже боялась думать об этом, что я когда-то вообще смогу сшить одеяло. И многие мастерицы пишут, что ну, тоже побаиваются начинать эту большую работу. Но поверьте, это все просто кажется только. Вот у страха глаза велики. Вот действительно поговорка прям в точку. Из-за того, что это большой объем, это какой-то там 2 на полтора метра получается лоскутное полотно или не лоскутное, неважно. Из-за этого кажется, что это большая, грандиозная, неподъемная работа. На самом деле одеяло шить легко. Вот основные три полосы у меня готовы. Соединяю их между собой точно так же, как соединяла отдельные блоки. Бейку я отрезаю сразу нужной длины, чтобы у меня не было погрешности, когда я буду пришивать ее к одеялу. Но под лапкой машинки может потянуться либо сама бейка, либо полотно одеяла. Не хочу этого допускать, поэтому сразу конкретная длина бейки и все. Подкалываю эту бейку сначала с краев, потом. Соединяю ровно блоки между собой, чтобы граница была ровная и не было перекоса. И дальше уже скалываю сами все блоки по всей длине. Подкалываю уже вот эту тесьму. Пришиваю ее на машинке. Шов тоже делаю 1 см от края. Вот с двух сторон пришила. Беки. На лицевую и на изнаночную сторону. Подготовила полосы на левую и на правую сторону одеяла и посередине простегала их на машинке. Пришиваю их к бейкам. Все бейки с изнаночной стороны закрываю ручным стежком. Не на машинке прошиваю. Девочки, можно прошить на машинке. Прошивайте, пожалуйста, как вам нравится. Но ну, я делаю, как мне нравится. Забыла сказать, извините, пожалуйста. Все ссылки на первую, вторую часть по пошиву этого одеяла будут в описании. Смотрите под видео, там все найдете с верхней и нижней части одеяла пришиваю точно так же полосы недостающие и одеяло в принципе будет уже готово осталось закрыть швы по периметру для этого выкроила бейку шириной 4 сантиметра из рубашки села с куточки сохраняю и собираю у меня есть подборочка сиренево-фиолетовых обрезков Собираю ее на пиццу. Часть осталась от одеяла, которое я шила дочки из велюра и бархата. И вот еще добавились от этого одеяла обрезки. Пришиваю эту бейку на машинке с одной стороны. И с изнанки пришиваю вручную. В конце видео я дам размеры всех своих блоков полос. Возможно, кому-то это нужно будет или просто интересно посмотреть на размеры. В общем, все в конце видео. Большое вам спасибо, что вы смотрели все части по пошиву этого одеяла, что писали очень приятные комментарии, что поняли задумку этого одеяла, чтобы сохранить работы наших бабушек, мам чтобы дать им вторую жизнь, и чтобы они не пылились в комодах, на полках наших шкафов и так далее. Дорогие мастера, одеяло получилось, ну, конечно, шикарно. У нас вся семья довольна им, всем нравится. И я ни капельки не жалею, что эти рушники использовала именно для одеяла потому что, как я говорила в первом видео, их вышивала бабушка моего мужа, и одеяло это я сшила для него. Выслала фото свекрови, показала готовое уже изделие. И вы знаете, она была настолько довольна и тронута тем, что мы не выбросили эти рушники. Я не знаю, почему она так решила, что мы вообще можем это сделать. Но мамы разные могут про нас подумать, это не беда. Главное, чтобы они были живы и здоровы. В общем, мама наша довольна, мы довольны. Надеюсь, вам тоже понравилась эта идея. Ну а кому не понравилось, не нужно писать гневные в комментарии. Конечно, не призываю вас писать мне панигирики в каждом первом комментарии. Но просто воздержитесь от хотя бы написания гадостей. Огромное вам спасибо, что досмотрели все до конца. Желаю вам крепкого здоровья, желаю вашим близким крепкого здоровья и долгих лет жизни. Всех люблю, всех целую, всем пока.